двое ворот, бетонный фундамент, металлический каркас и сэндвич-панели. Но построить гараж – это только половина дела. Как превратить это в комфортное пространство? Теперь, строя гараж, вы не тратитесь на оборудование, а получаете мастерскую со всем необходимым сразу. Начиная от набора инструментов, маленьких и больших домкратов, стеллажей и верстаков под любые задачи, и заканчивая сварочными аппаратами и компрессорами. Если хотите узнать подробности, можете оставить плюс в комментариях или перейти по ссылке в шапке профиля.